Я вам постараюсь это замечательное состояние оттранслировать, потому что у нас солнечный ветер появляется не только утром и вечером, но иногда по запросу. Поэтому, пожалуйста, воротник, внимание в центральное сердце, думаем о бескорыстии, радун.
Пожалуйста, вниманием глубже в центральное сердце заходите, добавляйте себе спектра от солнышка.
Пожалуйста, можно постепенно заканчивать. Делаем вдох, выдох. Возвращаемся.